Махай, махай. Чтобы огонь лучше разгорелся, махай. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Давай. Давай, старайся, старайся, сынок. Давай, старайся. Старайся, от тебя много зависит. Будет огонь хорошо гореть или нет. Давай, старайся. Більше не можеш. Не можеш. Тата помахає. Да. Хай тата помахає. Ну хорошо, тата хай помахає. О! Вот так отмечаем День Победы у партизанского костра, слушая праздничный концерт на Интере. Праздничный концерт, праздничный военный концерт. Песни фронтовых лет. С Днем Победы всех вас, родные мои!